В мае прошлого года на нашем весеннем телевизионном фестивале «Песни 73» выступая здесь же, в зале концертной студии, молдавский композитор Евгений Дога заявил, что его мечта вновь появиться здесь же в первый день нового 1974 года. Тогда, 2 мая, зрители услышали песню молдавских авторов, композитора Евгения Дога и поэта Георгия Вода, русский текст Владимира Лазарева, который называется «Песня о моем городе». Затем эта песня прозвучала в Болгарии на международном конкурсе «Золотой орфей». И вот «Песня о моем городе», лауреат фестиваля «Песня 73». В огнях